И всем привет, ребята, с вами Джаггернаут, и сегодня я начинаю вести новые серии про Build Battle. Мы будем играть в Build Battle, кто не знает, что это такое, это битва строителей. И узнаем, кто же лучше всех строителей. Вот, как вы видите, здесь есть рейтинги побед, вот. Самый топовый игрок это Дэвид Про, а вот тот, у кого 9 побед, это уже раз, два, три, четыре, 5 на пятом месте, это у нас Алиса 112. Ну что ж, прыгаем в портал и ожидаем игры. Когда начнется игра, мы продолжим. Что ж, ребята, а у нас уже пошел отсчет, и вот через 5, 4, 3, 2, 1, все, начинается игра. И что ж, стакан, пляж, окно, ножницы, костер. Голосуем за костер. Надеюсь, будет тема костер. Да, все голосуют за костер. Ой, кто это голосует? Кто-то голосует за окно. Нет, надеюсь, выиграет костер. Ну что? Да, выиграет костер. Ура! Так, ребята, смотрите, какая у меня есть идея. Берем, вот тут вот у нас есть дуб. Короче, ставим его вот такой вот стенкой. И теперь вот от него ведем вот такие вот, это типа у нас палочки будут. Вот так вот. Эти палочки будут в некоторых местах вот так вот пересекаться. В некоторых местах они будут вот так пересекаться. Все-таки огонь у нас он не такой вот, как мы его привыкли себе представлять. Потом в некоторых местах у нас будут палочки разбросаны просто. И вот так вот как-нибудь. Вот, все. Это мы сделали. И теперь самое главное построить хороший костер. Для этого мы берем красное стекло, желтое стекло. Простите, ребята, приболел чуть. Красное, желтое, оранжевое стекло. Потом берем красное, оранжевое и желтое стекло. Все, смотрите. Теперь мы ставим красное вот сюда, вот в некоторых местах ставим красное стекло. Это у нас прям самое начало огня. Красное стекло, это у нас развитие огня. В самом начале у нас красное стекло обычно. Так, вот. Дуб еще давайте подложим. Вот сюда вот куда-нибудь. Вот сюда вот добавим красное стекло. Вот, вот. Развитие огня. Обычно красное все. Вот, все. Развитие огня сделали. Так, теперь берем и натыкиваем в некоторых местах оранжевого стекла. Вот так вот натыкиваем, натыкиваем. Так, со временем будем сужать его. Потом уже вот в эту сторону смещаемся, натыкиваем такого стекла. Желтого стекла уже натыкиваем. Дуть ветер у нас будет в эту сторону, поэтому натыкиваем в эту сторону. Здесь все еще. Здесь поставим такие вот оранжевые штуки. Точнее, красные вот такие вот стеклянные панели. Вот так вот мы их сюда поставим. Оранжевых наставим. Вот тут в некоторых местах будем убирать. И самое главное, оранжевых панелей поставим. Вот, все. В основном костер построили. Так, смотрите, теперь с этих сторон в некоторых местах вот так вот убираем и ставим вот такие вот плиты. Вот так вот тут ставим. Вот, все. Костер получился. Так, все. Я понимаю то, что он весь какой-то весь заляпанный, поэтому сейчас мы его будем как-нибудь сужать. Вот эти вот места мы все убираем. Вот оттуда, вот отсюда убираем все места. Так, кстати, да, надо изменить вот эту штуку. Так, сейчас изменим пол. Вот так вот, на эту изменим. И все, вот тут вот тоже убираем стекло. Все, типа весь огонь дует туда. Здесь никаких таких штук не должно быть. Вот туда весь огонь дует. Так, потом давайте вот эту вот еще вот так вот туда натычем. Ой, перебор такие прям длинные какие-то. Вот. Так, давайте вот в этом месте уберем. Вот как-нибудь вот тут поставим еще парочку стекол.
Все, вот. Вот так вот. И сверху еще натыкаем красных стекол. Вот так вот. Вот, в эту сторону. Вот, все. Вот, нормальный костерчик получился. И теперь самое интересное. Смотрите, мы ставим вот так вот блоки. Вот в 3. И теперь начинаем от них вести бревно. Вот так вот ведем бревно. Вот так вот. Теперь отсюда ведем бревно. Вот так вот. Вот. Все, взяли. Так, теперь вот отсюда вот проводим бревно. Вот, смотрите, у нас 3 минуты осталось. Отлично, идем. Сейчас тогда вот так вот успеваем. И теперь рисуем. И теперь, точнее, не рисуем. Это что-то я уже нечаянно сказала. Делаем. Так, вот берем такие блоки. Так, потом берем вот такие вот блоки. И все. Желтый. Ну и давайте вот красный и зеленый. Тогда вот такого вот делаем пацана. Делаем вот такого вот пацана, который у нас сидит в своих красных классных таких вот шортиках и жарит кого-то. Зефирку жарит какую-нибудь. Вот так. Это его волосы. Вот так вот. Теперь делаем глаза. Рот из таблички. Нет, нам не нужна буква в табличке. Все. Здесь у нас жарится зефирка. Такая вот беленькая. Тут уберем чуть-чуть. Поставим туда красный блок. Вот так вот. Вот типа вот тут у него жарится зефирка. Вот такая гигантская зефирка. Нет, давайте вот так. Так, вот так. Вот так. И вот так. Все. Вот, у нашего парня теперь жарится зефирка. Все. И давайте еще, знаете, как сделаем? Вот так вот. Вот так вот. Все. Все, сделали. Думаю, наша постройка победит. О, сразу с моей постройки начинаем. Так. Что же за нее поставят? Да, голосовать за свой участок нельзя. Так, Тимур, что тут сделал? За это я поставлю плохо. Ну, точно, слишком мало времени задействовал. Я, конечно, понимаю, да, молодец, камнями обложил, но, блин, ну, не очень много времени надо, чтобы это сделать. Этот чувак, ну, не знаю. Ребята, я не буду это оценивать. Ну, я не знаю, как это оценить. Это не костер. Надо было построить костер, а не вот так
Так, ты что меня отбрасывает-то все время? Бесит это больше всего. Слушайте, ребят, кто... За это я тоже плохо ставлю. Очень мало. Ну, ребята, кто со мной не согласен, пишите в комментах. Ну, правда. Ну скажите, ну это очень мало. Ну, кто со мной согласен? Вот, кто не согласен, пишите в комментах не согласен. А кто согласен, пишите в комментах согласен. Ну, блин, ну хоть что-то, вот. Неплохо вообще. Даже нравится. Вот. Вот, так и знал, то, что он выиграет. Ну, он молодец. Вообще отлично. Вообще отличная постройка. Мне вот очень понравилось. Классно он сделал. Так, что меня отбрасывало сейчас? Ладно, заходим в портал. И... Да что это такое? Да... Все. Вот, зашли в портал. И ждем. Начало через несколько секунд. Начало через 15 секунд. Блин, упал. А пока мы не начали, ребята, советую вам канал Геймер Гена. Заходите на его канал, снимает он очень классные видосики. Ставьте ему лайки, если вам нравятся его видосики. Рюкзак, музей, копье, приставка, клавиатура. Копье хочу. Блин. Клавиатура будет. Я же сказал, клавиатура. Так, ребята, хорошо. У нас очень много времени. Давайте тогда сделаем, что ли, большую очень клавиатуру. Вот такую вот клавиатуру. А хотя нет, будем вот такую вот делать. Обычную. Так, я сейчас ориентируюсь на своей клавиатуре. Меня она, потому что черная. Вот, будем делать тоже черную. Если у меня черная, значит, тут будет черная тогда. У меня раньше был ноутбук, сейчас у меня компьютер, ну, точнее, вот этот монитор и блок. На ноутбуке я в первый раз скачал себе Майнкрафт, и на ноутбуке я в первый раз зашел на сервер. Потому что я раньше не умел заходить на сервера, а вот на ноутбуке, как я сделал, я теперь умею заходить на сервера. Так, что-то я вообще косячу. Ну что, нам поставить тут осталось пару блоков поставить. Все. Так, хорошо, клавиатура у нас получилась большая, поэтому делаем вот такие вот штуки, как у меня на клавиатуре. Есть такие вот штуки. Такие открытые 3 кнопки. Они, нет, у меня по одной такой штуке. Вот такие вот 3 кнопочки там есть у меня. Вот эти вот будем делать из каменных плит, к примеру, давайте. Так, сколько тут? Там есть вот такая вот большая кнопка. Вот такая кнопка есть. Такая. Потом около нее вот такая. Потом такая. 4 таких кнопки. И вот около них есть такая вот клавиатура. Сколько она в блоков? Ага, в 3 блока. Значит, вот так вот у нас тоже в 3 блока. Все. Даже не так. Вот тут она у нас будет находиться. Вот, все. Вот тут, да, вот тут, потому что тут у нас еще 2 вот таких штуки. А, нет, она у меня отступает чуть-чуть. Вот так вот. Потом делаем вот такие кнопочки. Это у нас стрелочки. Здесь у нас... Так, Enter у меня с другой стороны, поэтому... Так, стоп. Это у нас около вот этих штук. Такие кнопки. Здесь надпись у меня, короче, какая-то. И после вот этих кнопочек у меня идут циферки. 1, 2, 3. И дальше. 1, 2, 3. И дальше вот такие вот кнопочки. До самого конца. Так, все. Вот здесь одну пропускаем. Так, потом снизу мы ставим такие же вот кнопочки, только уже до самого конца. А, нет. Вот тут она отступает, и вот тут такая кнопка. Вот так вот у нас как-то получается. Потом, да, здесь 2 кнопки у меня есть.
Так, все сделали. И теперь вот тут вот просто открываем все кнопками. Enter у меня там кнопка на боковой есть. У меня кнопка Enter в другом месте. Так, вот, все. Оставили место. Под другие кнопки у меня здесь есть. Раз, два, три. Такие вот кнопочки у меня есть. Тут. Потом, смотрите, сейчас главные кнопки будем обозначать по-другому. Вот так вот тут. Это главные кнопки, которые задействованы очень часто. Вот так. Так, что у нас потом тут? Вот тут. Вот тут. Вот тут, вот тут, вот тут. Вот так вот тут. Они у меня на боковой. Потом вот эти вот кнопки еще разделим. Вот эту кнопку. Вот эти кнопки. Потом вот эти вот циферки у меня вот главные. Вот так вот тут. Такая вот у нас клавиатура получается. Думаю, классная клавиатура. Как вы считаете, ребята? Так, смотрите, вот тут у меня есть одна кнопка. Shift. Вот она. Так, ну все. Думаю, клавиатура сама нормальная. Теперь можно ее как-нибудь украсить. Так, сначала давайте поставим вот такую вот штуку. Вот так вот. И теперь давайте, пожалуй, к клавиатуре какой-нибудь блок сделаем. Да, блок. Ну, такой вот небольшой блок. Думаю, успеем. Так, это я уже не по своему блоку. Вот это ориентируюсь, потому что у меня в 2 раза больше, чем вот этот. Поэтому делаем, чтобы успеть за 2 минуты. Вот так вот и вот так вот. И вот так вот тут. Вот какой-нибудь такой. Так, потом проводим серый шнур. Сюда вот куда-нибудь. Белую шерсть. Типа это мой компьютер. Ну, сразу говорю, ребят. Он у меня не такой маленький, это я уже сказала. Я делаю так, это чтобы вместиться, чтобы уложиться в 2 минуты. Вот, смотрите, все, мы его сделали. Давайте сейчас сделаем вот такие вот кварцевые плитки здесь поставим. Вот так вот. Вот так. Вот так. Вот так. Люблю так делать на компах. Ну, точнее, не то, что люблю, я имею в виду. Мне так нравится. Когда я комп строю, я люблю очень, чтобы вот так вот было фигня. Так, придется вот отсюда вот вывести ее вот так. И вот так. Вот все. Вот такая вот у нас клавиатура получается. Около клавиатуры. Вот тут у нас клавиатура вот такие вот. Вот такая вот штука. А, нет, давайте ее, пожалуй, уберем. И из клавиатуры у нас будет идти провод к мышке. Вот такой вот провод. Мышка зеленая-синяя. А, нет, мышка, пожалуй, тоже черная будет. Блин. Ну все. На том, в основном, нормальная штука получилась. Ну, конечно, кнопок тут у меня не так много, но я это сделала чисто. Это что такое? Окей. Не знаю, ребят, я не знаю, что это такое. Вот мышку я понял, а вот это вот, как я понимаю, это блоки, а это вот, это тупо не клавиатура.
Блин, ну, ребят, ну чё? Ну, вот смотрите, вот они играют на компах. Вот они играют, но они, но они даже не могут... Посмотри. Не понимаю, зачем тут дом. Ну, короче, я не могу это оценить хорошую оценку. Вообще непонятно, что тут. Этот чувак хоть что-то вообще сделал, поэтому ему поставили неплохо. Нормально клавиатуру. Ну, нормально, правда. Я как понимаю, вот эти вот штучки, а вот это вся другая фигня. Вот моя. Смотрите, вот этот чувак, я уверен, если сейчас он нам попадется, у него будет плохая, то я уверен, то, что он просто боится, как бы не проиграть. Этот чувак нормально сделал, нормально. Ну, правда, не успел, но поставил неплохо. Ну, конечно, плохо сделано. Ну, как-то много кнопок каких-то лишних. Но он сделал... Что такое? Ну, слава богу, я вижу, что это такое. Поставил неплохо. Что-то залагало, что-то... Вот. О, я выиграл. Классно. Ой, сломалось. Вы видели то, что у нас все сломалось? Ну что ж, ребята, с вами был Джаггернаут. Подписывайтесь на мой канал, ставьте побольше лайков. Стараюсь, снимаю я видосики только для вас. И всем удачи и всем пока-пока.